Ну что, дорогие друзья, всем привет! Сегодня решили посетить турнир имени Владимира Храпова. Я думаю, выпуск получится интересный. Немножко поговорим с вами, обсудим, покажем вообще вам, что за фестиваль. Ну и по уже нашей традиции, да, ставим лайки, подписываемся. Я вас люблю, все так же, все сильнее с каждым видосиком. Так что давайте, друзья, погнали! Не знаю, на чем мы подписались, короче, сейчас будем подтягиваться, отжиматься на брусе. Нужно будет сделать максимальное количество повторений за 3 минуты. Сейчас нам Александр Зинский проведет небольшую вводную инструкцию. Сперва хочу поблагодарить всех вообще организаторов турнира, то есть это Артем Тарасов, это Корней Тарасов. Как проводится разминка? Разминка уже начинается непосредственно по ходу соревнований. То есть это реально уже брусе вот так вот делается. Вот так вот. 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 Реально вот так. Ребятки, вы сами видели, что происходит, когда ты начинаешь болеть и пропускать тренировки. На самом деле, со стороны кажется, что это очень все легко и просто. А вот так вот попробуешь. Бля. В шоке просто. В общем, у нас нахождение сказали что-то после 4 где-то только. Ты 3-е место занял. Пацаны, ну что? Саня Зинский, он занял 3-е место. Пацаны, не важно какой ты, блядь, здоровый или маленький. Главное, что ты удар держишь. Я могу задку поебать. Давай. Давай на траве. Сказал, делай, блядь. Давай, если ты сделаешь задку, потом я сделаю задку. Ну давай, как это интересно. Пошли тогда. Зачем мне опять сказал, что я задку сделаю? Немножечко вам расскажу. На этом турнире будет принимать участие наш друг. Тоже поснимаем его. Надеемся, что он победит. Расскажи немножко о себе, чтобы ребята тебя узнали. 2013 пошел в первый зал на железке, ты еще там не был, да? Нет. Ну там нужно побывать, там атмосфера, сразу ебашить охота. Это здорово, я думаю, мы сможем посетить этот зал. Мы реально можем приехать, снять просто реальную тренировку на уничтожение. О, ребята, у нас же была идея пожать сотку на 100 раз. И мы можем, наверное, сделать это как раз в таком атмосферном зале. Там блины тяжелее, чем написано. Так что, ребята, пишите, оставляйте свои вообще отзывы, комментарии. Если хотите тренировку в атмосферном зале, где вам будем жать сотку на 100 раз. Ребятки. Кирюха, тебя походу вызвали? Или это вот... Ребята, еще хотелось бы немножко с вами начать общаться. Смотрите, давайте поступим так. У нас сейчас в идее и в расписании вообще очень много планов, какие мы будем снимать ролики, но также хотелось бы нам узнать, какие ролики заходят больше именно вам, что бы вы хотели видеть вообще в наших роликах, то есть развлекательный контент или более спортивный, в каком направлении нам дальше двигаться, потому что все это делаем мы ради вас, снимаем ради вас, выходим, выбираемся ради вас. И в первую, ну и конечно же тоже ради себя как-то немножко пытаемся саморазвиваться, показывать вам, что можно просто с нуля начать заниматься спортом и какие-то маленькие победы одерживать. Вот, допустим, даже как у нас сегодня Сашка занял 3-е место. А считайте, он начал заниматься всего 4 месяца назад. Можно очень круто поменять свою жизнь, так что пишите вообще, рассказывайте, что вам нравится, что вам не нравится. Мы будем стараться выполнять все ваши пожелания. Ну и, конечно, пишите комментарии, ставьте лайки. Эстетика. Соревнования по стрит-воркауту. Приглашается для награждения Александр Зинский.
ребятки, я вообще очень радовался, уже столько много, у вас уже 500 с лишним, 600? 604 подписчиков, блядь, ребят, я вас люблю, пожалуйста, ставьте лайки, комментируйте, неважно, нравится вам видос, не нравится, ставим лайки, дизлайки, пишем свои вообще мнения, высказывайте, потому что хочется от вас обратной отдачи. Мы понимали, что мы не просто так делаем, а вам, чтобы у вас это вызывало какую-то реакцию, пусть даже и негативную. Много не вяжусь, потому что... Ты что так просто ты сделал, блядь, заебись? Ну, конечно, не, ну, на самом деле, вот перед такой толпой, конечно, я бы тоже не стал делать вообще. Не, ну вот с места я лучше сделал. Не. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Honey, I'm a perfect 10.